Слухай, там вот мне здалося, что ну, тобі не сподобалось, що ти з Валентином разом в парі. Це правда, ну як, Это выбор в любом случае правило, э, существует для всех одинаково. Э, насчет того, что э, понравилось, мені не понравилось. Вообще, мне как бы ну, приятно, то, что я с Валентином с точки зрения того, что э, мы друг друга можем понять и на сцене, и песня по репертуару очень подходит нам. А с, с точки зрения чем бы я не доволен был только тем что наверное вы знаете особенно аня знает то что ты Олеженька Олег Юрьевич вы знаете как санцем вот что цыгане вообще э, мирный и дружный народ да. поэтому э, а здесь право такие в следующий тур кто-то придется кому-то уйти давай покуприсаемся вот, в, в твоей подсвёдомости вот Ти підсвідомо відчуваєш, ти боїшся, Валентина, чи, чи ти вважаєш, хай він тебе боїться? Ну чи його треба тебе? Ну знаєте, іменно Валентина бояться, я по чесному говорю, вважаю на серці, бояться не боюся. Я на сцені 20 років, 10 років сольної кар'єри. Пораду дам, як сенсей. Ти мене назвав сенсея. Завжди будь готовий до поразки. Мені так здалося, що не ти, ні Василь, ви не, не, не задоволені тим, що ви в парі. Да. А чому? Ну, якби как бы, той сонцеген, я є багато обшого. Хотілося б далі прийти. Я думаю, що я прийду. Насправді, насправді результату ніхто не знає. Ну, Наприклад, я не можу mm -hmm. передбачати. Це залежить там, від, вас. від вас. Особисто. На зразок рухів а насправді мені здається, що чоловікові дуже рухатися. Якщо ти співаєш ліричну пісню, то не треба дуже рухатися. Веселу да, то треба, але рухи повинні бути природніми, тому що якщо вони неприродні, то глядач зразу відчуває, що це щось якось так не складається. Поэтому ты, должен, может быть, стать зеркала знаешь, такая практичная порада. Ну, припорлим, что перед зеркалом все получается, думаю, неплохо. Вот, а ты закрываешь сцену... очи. Хотелось бы, чтобы мы не выступали вдвоем, не пели. Потому что хотелось дальше дружить с ним, то есть узнать его получше, так как в нем течет ту же цыганская кровь, как и у меня. Естественно, я пришел на голос скорее, для того, чтобы побеждать. Я думаю, все то же самое так. Ну, конечно, уступать я не буду. Я пришел сюда выиграть и буду бороться. <music> Мы все сделаем так, чтобы никто обиженным не остался. Ни я, ни он. <соц> Анечка, придумайте, придумайте Лена. танец. Леночка, да. Леночка. Хори... Лена, Лена, Леночка. Лена. И вся пора будет Воно, нибуто, ординарно, так их поставить разумом, это будет очень дуже, дуже цикл. У нас участники совершенно по-разному готовятся к выступлениям. Настраиваются, я имею в виду. Кто-то э, глубоко в себе копается, кто-то ходит, богу свечку ставит. Я знаю, Вася, что ты к маме пошел, и мама тебе гадала. Я маму просил, наоборот, чтобы мама мне предложила погадать и сказать то, что будет. На самом деле она все знает, и мне предложила это, и я отказался. Вы знаете, что ваш суперник Василь... Його родичі вже ворожили. Так? Да? Так. Ну, не знаю. Так. Не Він сказав, вже питав да. у, у долі, чи буде в нього перемога. Так. Да. <гум> і що нам сказали? Єдине, що вона сказала, сино, іди, іди Ты... і делай. Ти кращий, іди і побіжуй. Василя досвід. Але Валентин має надію, що його молодість і талант допоможуть перемогти саме йому. А, Я не можу Я знаю, що сейчас я вийду на сцену. Буду подуматися вот по і зараз от, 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 мандраж тазу по ногам і это 100%. Тим более з таким соперником, як мы сили жидам. Ти мене соперник обзор. Извини, брат. Ага. Я уверен. Да. что мы, когда сейчас выйдем на сцену, начнется самое настоящее шоу. А сейчас в наш ринг выходят певец, которому покорились шторма. Цыган, кочующий по морям и океанам. У него прививка и от морской болезни, и от звездной. Валентин Мантя! В ринг Валентину мы пригласили вокалиста который имеет все шансы стать настоящим цыганским бароном. Это истинный представитель своего народа Василий Жада!

I don't know. I don't know. наше уважаемое звездное жюри, оцените этот Джипси Battle. Валерия, вы первая. Доставили огромное удовольствие нам всем. Просто несказанное, правда. Потрясающе. Во-первых, Спели классику, можно сказать, так, цыганской музыки. Эта песня всем известна. Хотелось так вместе прямо с вами в пляс. Я тоже в детстве когда-то цыганский танц танцевала, несмотря на то, что блондинка. Я Марин хотел выскочить танцевать. Вот, но вовремя вышла девушка, да. Вы знаете, вот энергетика такая была сумасшедшая у Василия, что я просто не могу ему не отдать свой голос. Простите, Валентин. Диана. Василий Жадан, Валентин Мантия. Город Одесса, город Сумы, они на самом деле очень разные. И несмотря на то, что они принадлежат одному народу, у них есть что делить, а именно сцена проекта «Голос Краины». Ну табор-то потом будет один. Ну да, медведи, кони, кибитка, все общее, а сцена она принадлежит только одному. А, очень хочется Валентина поддержать, потому что он а, явно но, мне кажется, у него меньше опыта. Если это не так, извините, пожалуйста. А, и это было бы, может быть, как-то более справедливо. Но я не могу не сказать, что мы отдаем свою помощь э, Василию. Потому что это было так, так зажигательно. Хотя без коней. Дякую вам. Александр. Дуже мне э, сподобалось. Незвучайно. Цыганская музыка и цыганский спив – это шось... что Гіперенергетичне, тому що це завжди було е, в усі віки, як то кажуть, це вони завжди співали. І найспівочіше, напевно, що одна з найспівочіших націй взагалі в світі. Але зараз в мене було таке враження, що е, Василь це викладач, а Валентин це студент. Причому не в віковому сенсі мається на увазі. Е, просто Василь вже такий за матеріал, він вже правильний, такий, ну повністю вокальні дані. Если говорить про цыганские выполнения, колоссальные. А вам еще нужно в нем поучиться, Валентин. Поэтому я даю голос свой Василю. Дякую, Александр. Спасибо, Александр, Олег. Я хочу поблагодарить вас от имени всего зала, наших зрителей, за этот праздник цыганской песни, который вы нам тут подарили, потому что два цыгана вместе, это минимум, это уже табор, и все автоматически к нему причислены, сидящие в зале. И тем не менее, еще раз повторюсь, правила таковы, что победителям выйдет из этого противостояния только один. Назовите имя человека, который выиграл в этой битве. Хлопцы, это щиро у вас наисильнейший музычный номер проекта. Ну, був. Дякую. Браво, браво, хлопцы, молодцы. Ну, это все очень сильно. Голос, выполнение, аранжирование, все это классно. Энергия это первинна. Ну, у вас у двох потужна енергія зносить. І а, що я хотів сказати? А, ну ти, ти чавиш, Василь, на, на, на сцені. Ну, тобто іноді, ну, ясно, ясно, що в тебе там ядерний реактор знаходиться десь там. Я так? прийшов між Валентин, Валентин, ти реально затанцював. Затим да, Хлопці, але ну, я, я розумію, що так серед циган не водиться. Ви казали, що нема що діли, діл, ділити. Ну, і Я буду гріх на свою е, християнську душу візьму. І, е, ви хочете гріх на свої душі взяти? Та? Ми спільно, спільно з Ані голосуємо за тебе, Василь. Ти молодець. В этом поединке победителем становится Василий Шадан. <плодошее> <плодошее> Дякую вам, друже. Дякую, друзі. Ну, Маську. Не, не расстраивайся. Не расстраивайся. Не расстраивайся. Я, то есть, мог лучше спеть, но как цыганка это вышло, вот, все не испортило. Ура! Слава Богу! Слава Богу, Очень сильные все. Нету слабых вообще на этом шоу. Моя благодарность Константину Меладзе, Олегу Скрипке, Ане Лорак и, конечно же, всем, всем кто просто меня сегодня поддержал. Спасибо большое! Я люблю вас! Голос Украины! Спасибо им всем! Спасибо, друзья!